Каждую зиму мы сталкиваемся с простудными вирусами. Как не заболеть? Что делать, если уже заболели? Как лечиться без аптечных препаратов с их набором противопоказаний? Сегодня мы хотим рассказать вам о простом традиционном средстве, которое не повредит, но поможет укрепить организм и быстро избавиться от симптомов простуды. Лук и мед. Именно эти два продукта особенно важны для борьбы с простудами. В составе лука провитамин А, В4 и В6, витамины С, Е, H и ПП. Они необходимы нашему организму для формирования эритроцитов, переработки жиров, синтеза коллагена и нормального течения процессов клеточного дыхания. Лук обладает антибактериальными и противовирусными свойствами. Также он подавляет активность грибков и выгоняет из организма паразитов. Репчатый лук улучшает перистальтику кишечника и снимает воспаление его стенок. К тому же большое содержание витаминов делает лук одним из лучших средств решения проблемы авитаминоза. Раньше именно лук обеспечивал профилактику цинги. О пользе меда можно говорить бесконечно. Это питательный продукт, содержащий различные сахара. Вместе с этим в его составе есть ферменты, необходимые для переработки и усвоения этих сахаров, а также для улучшения пищеварения и нормализации кислотности желудка. Мед содержит магний, калий, фитонциды, органические кислоты, витамины В, ПП, Е, К, H и С, а также пантеноновую, молочную, муравьиную, лауриновую, янтарную и щавелевую кислоты. Мед, как и лук, обладает противомикробным и противовирусным действием. Недаром он может так долго храниться, и в меде не заводятся вредные микроорганизмы и паразиты. Особенно эффективен мед против вирусов герпеса и краснухи. Благодаря высокому содержанию микроэлементов, в частности калия, мед укрепляет сердечную мышцу и благотворно влияет на память. Сочетание лука и меда давно используется в народной медицине в качестве средства повышения иммунитета и лечения воспалений органов дыхания. Синуситы, бронхиты и фарингиты проходят благодаря этому средству намного быстрее. К тому же этот натуральный антибиотик несравнимо безопаснее по сравнению с аптечными препаратами. Друзья, подпишитесь на наш канал, если до сих пор этого не сделали, а мы будем и дальше стараться искать полезную информацию о народной медицине, проверять ее и дарить вам. В условиях, когда за лечение нужно платить, это может спасти в трудную минуту. Как приготовить средство от простуды? Вам понадобится большая луковица и столовая ложка меда. Лук нужно вымыть и высушить, затем срезать хвостики с обеих сторон. С одной стороны чайной ложкой аккуратно выбрать часть мякоти так, чтобы в луковице образовалась полость. С нижней стороны в луковице нужно сделать несколько проколов иголкой или зубочисткой. Отверстия должны выходить в полость внутри луковицы. После этого разместите луковицу на стакане пустой частью вверх. В полость залейте столовую ложку меда и подождите, пока мед просочится сквозь отверстие на дно стакана. Такой способ позволяет меду вобрать в себя достаточно лукового сока, а с ним и полезных веществ из этого овоща. Получившуюся смесь нужно употреблять утром и вечером, детям по чайной ложке, а взрослым по столовой. Может ли мед с луком навредить? Несмотря на натуральность и безопасность этих продуктов, некоторым людям они все же противопоказаны. Во-первых, диабетикам не стоит употреблять много меда. Также нужно помнить, что, будучи простым углеводом, мед способствует набору веса. Во-вторых, некоторые виды пыльцы могут вызвать аллергию у людей, страдающих от этой проблемы. Лук противопоказан при серьезных заболеваниях печени, а именно гепатите, циррозе и гепатозе, жировом перерождении печени. Второе противопоказание для употребления лука – нарушение ритма сердца и развитие сердечной недостаточности. В-третьих, не стоит употреблять этот продукт при гипертонии. Постоянное употребление лука может еще больше повысить давление. В-четвертых, этот овощ плохо воздействует на ЖКТ при нарушении процессов пищеварения. В такой ситуации избыток лука в рационе может привести к повышенному газообразованию. В этом случае лучше употреблять лук только в приготовленном виде, а сырой употреблять после нормализации обмена веществ. А вы пользовались данным средством? Расскажите в комментариях, как оно вам помогало при простуде.
Напишите нам под этим видео, что вы думаете по этому поводу. А чтобы не пропустить новые познавательные ролики про здоровье и долголетие, подписывайтесь на наш канал. При нажатии на колокольчик не забудьте отметить, что хотите получать все уведомления. Здоровья вам и долголетия!